Доброе утро, друзья! Вышел ни свет, ни заря. Колотун ужасный, ветруган холодный. Уже закоченел, уже греюсь. Уже греюсь у костра. Вот сегодня холод, потому что ветер. Такой холодный ветер. Вчера полдня снег валил в Кисловодске. А я с 6 утра до 5 вечера чистил снег, руки отвалились. А сегодня пошел. Ну, вчера после обеда тут все пригревы и потаяли. Вот ветруган, а? Ну ничего, пойдем по ветру. Солнце еще не встало, а я уже греюсь. Нормальному человеку это нафиг не нужно. Он сейчас сидит в теплом офисе, или в теплой постели, или на теплой кухне, а я как дурак лазю. Вчера наработался на работе, руки отвалились, а сегодня поперся шляться. Нужно мне это, кайфую, не знаю, для чего мне это надо, но не могу я без этого. Так устроен. Сейчас погреюсь и пойду шляться. Выхаживать свои километры. Ветер поднялся, все следы задуло. Завтрак скромный. Корочка хлеба. Больше нет ничего. И кофе. 4 глотка. Нормальный, скромный завтрак. Ноги опять задубили. Ветруган. Все. Следы все задуты. Ветер ледяной. Ноги, руки коченеют. Сейчас позавтракаем. Курочкой хлеба. И 4 глоточка кофе. И все. И пойдем. Не знаю куда. Куда-то пойдем. К дому. Метелка метет. Ветер холодный. Следов уже никаких. Все замело. Шляюсь как дурак тут вот, по ветру. Да по морозу. Куропаток видел штук 30. Ну, стрелять не стал. И бедным, и так тяжело сейчас. Ну, следов, конечно, никаких нет. Какие что следы. Все. Первый затянут есть. Вот лисичка ходила, вот ходила, задута уже. Здесь в низинке вон свежо кто-то проходил. Да лисы да шакалы рано утром гуляли. Днем-то их хрен увидишь. Я так вижу вот далеко. Вот. Это кто? Лиса. Лиса. Одна-то, вторая. Зайца-то следа нету. Все зайчи следы заметены давно. Так.
дойти, вот там пройти. А тут вот ниже, спустился вниз, ветра меньше. Это там наверху такой ураганный. А здесь или ветра меньше, или стих просто уже ветруган. Ну нифига, погуляем еще немножко. Да, подкоченел я сегодня здорово. Больше 10 мороза. Да вот этот ветер сумасшедший, ледяной. Ну сейчас вроде стих ветер. Или просто ниже спустился. Ветра такого нету. Хорошие балочки такие. Все, ну. Следов-то уже и не будет. Потому как все задуто. Ну ладно. Ну, погулял неплохо. Нормально. И еще не вечер. И ветер стих. Когда все поперемел, теперь он стих. Когда все следы замел. Все, ребята. Последнее отогревание конечностей их дому. Хреновая сегодня погода, прогулка. Так, теперь солнце вот вышло. Ну, ноги поотогреем, да пойдем к городу. Сегодня, конечно, свою километровую норму не выполнил из-за этого ветра. Ну ничего. Все равно прогулялся неплохо. Промерз как собака на морском дне. А сейчас уже все. Уже потеплело. О, солнышко уже. Все. Уже к дому. Вчера намучился в санатории со снегом. Думал, пороша будет. Ну, какая ж пороша, когда ветруган. Все поздуло с бугров. А теперь все и потаяло. Все южные склоны уже вон тают. В Кисловодске даже, по-моему, снега больше выпало, чем здесь. Здесь вот припорошило, да и тут сдуло. Ну ладно, потихоньку к дому. И то хорошо, что еще силы есть такие. День вкалывать лопатой, несколько тонн снега перекидать. А на второй день ни свет, ни заря встать и вперед. Есть еще порох в пороховницах. А вот утром ходили какие-то гады. Шакалев да лисы. Все. Никого тут больше нету. Куропаток я не стрелял, пусть живут. Все. Сейчас по балочке вниз, на автобус и домой. Так что всего доброго. До следующих прогулок. Вот я уже на остановке. Собаки мои, собаки.
А собаки такие. Собаки. Собаки меня знают уже. Собака. Ты же меня знаешь, на. О, собаки меня знают прекрасно. Собаки. Ну чё, собака? Вот сколько собак. О. Так, где наш автобус? Сейчас подойдет наш автобус и поедем домой.